Магия слова. Роберт Браунинг. Лик. О, если б мы смогли ее головку писать на фоне бледно-золотом и с мастерством тосканцев ранних ловко невластны тени над прекрасным ртом, чьи губы открываются так нежно, но не при смехе все испортит он, а будто гиацинт пророс безгрешный, склонив в порыве страсти свой бутон. Медово-красный, чтобы целоваться, и губы стали тихо раздвигаться у тонкой гибкой шеи. Чудный вид. Она на блеклом золоте дрожит, вплоть до прекрасной формы подбородка. На фреске у Кареджо есть находка. На небе лики ангелов, тела без очертаний, в свете тает мгла. То лишь толпа, но я узреть мечтаю, как чудо вдруг родится на показ, бледнее среди неба каждый час. На блеклом фоне милый нам анфас, тут сжались небеса в единый глаз, чтоб чудо не терять, ему мигая. Магия слова.